Друзья, всем добрый вечер, с вами Михаил. Сегодня 24 октября, вечер, и буквально уже через несколько часов, 25 числа, без 5 час, у меня обратный вылет из Симферополя в Екатеринбург, аэропорт Кольцово. Авиакомпания Аэрофлот, и, скорее всего, тоже будет 320-й аэробус. В прошлый раз мне очень сильно понравилось лететь Аэрофлотом, я поставил 5 с плюсом. Я надеюсь, что в этот раз будет то же самое, также будет интересно. Сейчас в Симферополе погода градусов 10, может быть даже 8. Еще на днях было 15-18 градусов. Сегодня, по ощущениям, даже еще холоднее, чем 8 градусов. Вот так вы видите, терминал современный переливается разными цветами. Площади он 78 тысяч квадратных метров. Для сравнения, терминал аэропорта Кольцово, куда мы скоро прилетим, до 85 тысяч квадратных метров. Но это терминал, конечно же, современный, и он смотрится гораздо объемнее, чем Кольцово. Там внутри очень объемно, очень хорошо. Сейчас сделаем обзор аэропортовой площади аэропорта Симферополя имени Айвазовского, бюст которого здесь установлен, и давайте начнем именно с него. Айвазовский Иван Константинович дал имя этому аэропорту. Кстати, если вы давно смотрите мои обзоры и смотрите за моими фотообзорами, то уже видели, помните, что я в 2015 году в мае уже был в аэропорту Симферополя, но тогда это были другие временные терминалы. Сейчас вот такой замечательный терминал. Аэропортовая площадь, конечно же, современная, дизайнерская, построенная с нуля. Освещение, вот такие вот лавочки, можно сказать, сиденья. Так они сделаны полукругами в разных местах. Здесь какой-то шатер, я не знаю, он для чего. Здесь ничего нет в этом шатре. Может быть, что-то было летом, но сейчас ничего, вот кроме нескольких скамеек. Между этим шатром и терминалом находится надпись «Я люблю Крым». Так, ну, друзья, извините, здесь вот в этом месте не очень хорошо освещена аэропортовая площадь, поэтому я стараюсь камерой телефона выжимать все, что могу. То здесь освещение вот такое верхнее есть, в местах, где можно посидеть, а где нельзя посидеть, вот обычное такое дизайнерское освещение. И, на мой взгляд, в этих местах достаточно темно. Все-таки не хватает общего света. Там дальше автостоянка. Наверное, она длительного хранения. Я не буду утверждать. И уверен, что на сайте аэропорта есть информация о стоянке. Поэтому зайдите на сайт аэропорта и посмотрите, кому нужно. Общественный транспорт здесь в нескольких видах представлен. То есть это и маршрутные такси, и троллейбусы. Я не знаю, есть автобусы или нет. Наверное, есть. Ходит несколько маршрутов, что очень удобно по сравнению с тем же Кольцово, где ходит только один маршрут и один экспресс. Вот еще аэропортовая площадь продолжается. То есть она достаточно большая. И вот здесь все-таки не хватает освещения общего. Конечно, дизайнерское освещение возле земли на расстоянии от 1 метра это хорошо, конечно, но не хватает общего освещения. Здесь установлены стойки с указателями, то есть навигация здесь понятная. Она такая оранжево-черная или желто-черная. Надпись «Симферополь» на здании аэропорта, который символизирует морскую волну. Насколько я помню, вроде бы так. И вот я не вижу, чтобы здесь еще было написано, например, имени Айвазовского где-то на фасаде. То есть бюст мы посмотрели Айвазовского, а где-то это, чтобы написано было, я не вижу. Так, я предлагаю завершить обзор аэропортовой площади
и посмотреть слева, по крайней мере. В прошлом обзоре вы видели, слева открывается замечательный вид на летное поле. Слева там находится, вот куда мы сейчас идем, стоянка междугородних автобусов, откуда я поехал дальше. Кстати, очень удобно. Можно с той стоянки, вот которая вдалеке, уехать сразу же в разные города, а не заезжать в сам Симферополь на автовокзал. Это очень и очень удобно, то есть напрямую. И из других городов, например, из Ялты, можно также сразу же приехать в аэропорт Симферополя, минуя сам город и его автовокзал. Это тоже очень-очень удобно. Здесь остановка междугородних автобусов. Сейчас я ни одного не вижу, не знаю, до какого времени они ходят, но вам сюда. Белый самолет Embraer Pegasus Fly на фоне строящейся вышки, которые уже подсветили в цвета российского триколора. Он находится слева от терминала. Теперь давайте подойдем в правую часть терминала и посмотрим, что там интересного. А вот, кстати, уральские авиалинии подруливают. Это похоже на 320 Neo. Вот так выглядит терминал слева. В виде волны. Очень прозрачно, смотрится очень объемно. Здесь остановки общественного транспорта, установлено несколько штук. Здесь такси, наверное, официальный перевозчик. И другие здесь такси тоже стоят в ожидании пассажиров. Справа терминал, скажем так, в разрезе выглядит волнисто. Тоже объемно и прозрачно. Посмотрим на летное поле. К сожалению, вот сейчас нет ни одного самолета, не могу вас ничем порадовать. И тоже какие-то стоянки, не знаю, для автобусов или еще для чего-то. По крайней мере, вот автомобили здесь стоят. Предлагаю начать обзор терминала справа и потом двинуться до конца налево. И начать все-таки я предлагаю именно вот с этой стены зеленой. Помните, в конце прошлого обзора я сказал, что она искусственная. Так вот, это не совсем так. Вот здесь можно увидеть, давайте здесь посмотрим, горшочки, вот они. То есть это цветы настоящие. Но почему-то вот в той части стены они искусственные. Сейчас я туда еще раз подойду и посмотрим более внимательно. Пока мы туда идем, посмотрим, что есть в правой части. 52 стойки регистрации всего в аэропорту. Рейсов сейчас мало, и к ночи их станет еще меньше. Поэтому сейчас практически регистрации на других стойках нет. До регистрации в Екатеринбург еще есть время. Больше 3 часов. Я не знаю, за сколько времени она начинается, но я думаю, что мы услышим. Тележки для багажа стоят. Ну, в правой части вот они точно есть. В левой не знаю, дойдем, посмотрим. Кафешки, там разные цены, булочки по 100 рублей, больше. Между стойками регистрации, точнее, как их назвать, вот этими вот массивными отделениями, скажем так, установлено. Давайте с самого начала. Фотовыставка, фотопортрет, воздух моды.
Здесь сотрудницы аэропортов позировали. Вот так вот они замечательно выглядят. Если их встретите здесь, узнаете, передавайте им привет и вспоминайте, как они выглядят. Хотя они будут в масках, вы можете их не узнать. Здесь тоже сотрудники, то есть одна фотография в рабочем и вторая в модельном виде, скажем так. Здесь стена тоже с натуральными цветами, растениями. Идем дальше. Да, ну вот такой момент, несколько неловкий, когда я иду. Конечно, люди не понимают, кто я такой, что я вообще снимаю. И так во многих аэропортах, поверьте. И чем меньше аэропорт, тем более пристальное внимание. Теперь подходим к началу, к первым стойкам регистрации. И смотрим еще раз на эти цветы, растения, которые я показывал мельком в конце прошлого обзора. Вот они действительно искусственные. Куда-то туда в стену уходят, то есть не в горшочках. Я не знаю, почему так сделали, но действительно это так. Идем дальше. Давайте посмотрим вот эту инсталляцию. Не знаю, она как-то не движется. Может быть, как-то сюда что-то проецируется когда-нибудь. Не знаю. Сколько стоит вода, напитки? 100 рублей, 90, 80, ну вполне аэропортовая цена. Можно сделать печать фотографий. Камера хранения на первом этаже, где-то посередине. Есть лифт, кстати. Многие пользуются эскалаторами, я тоже. Но лифтом редко кто пользуется. Мест для отдыха достаточно много. Они есть на первом этаже, они есть на втором этаже. Вот так вы слышите объявления. Женский голос автоматической системы говорит объявление. На входе, а здесь 3 входа, можно встретить вот такую вот штуку с закусками. Прибытие международных рейсов находится слева. Информационная стойка. Крошка-картошка. Здесь какой-то ресторанчик «Черное море», и вот такой вот человечек. Идем дальше. Автобусные кассы. Я посмотрел, там последние автобусы уходят в 7, 8, в 9 часов в зависимости от разных городов. По ценам давайте посмотрим, например, за сколько здесь можно кофе отведать. Рублей 200, 300, сэндвичи 340. Разные вкусные закуски, торты 300, ну, может быть, торты правильно. Карта полуострова. Прибытие внутренних рейсов. Вот здесь я вышел в прошлом обзоре. Здесь сим-карты местного оператора, сумки. Выход здесь прямо по прилету.
Здесь массажный салон известной фирмы. И Мир Плова находится в самом конце, то есть слева. Прокаты автомобилей тоже здесь же. Итак, мы дошли до левой части терминала. Сейчас пойдем на второй этаж. Вот так он выглядит снизу. Вот то самое лево, где я показывал самолеты, где был Pegasus Fly. Сейчас его нет. И прибыли уральские. На втором этаже идем дальше. Вот то, что я вам показывал буквально несколько секунд назад. Хочу обратить внимание, вот здесь вот именно слева достаточно спокойно. Обращаю внимание на кресла, они без промежуточных подлокотников, то есть спать удобно. И здесь самое спокойное место в аэропорту я обнаружил. Потому что вот там эскалаторы на третий этаж, где зона регистрации, там в основном все скапливаются и постепенно распределяются вот сюда. Поэтому здесь самое тихое место, на мой субъективный взгляд. Насколько я изучаю аэропорты, здесь самое тихое место, рекомендую здесь ночевать. Ну или немножечко вздремнуть. Здесь есть отдельные места для лиц с ограниченными физическими возможностями. Обращаю внимание на то, что не во всех, но в некоторых креслах есть промежуточные розетки. Не знаю, почему не во всех. Они вот туда уходят проводами вниз. То есть не блоками подключены, как в Домодедово, ну, по крайней мере, насколько я помню, в прошлые годы, а именно встроены в пол. Здесь какое-то место для перекуса. Здесь офисы авиакомпаний. Ну, по крайней мере, вот это вот те самые уральские авиалинии. Здесь сейчас никого нет. Я не знаю, работает офис круглосуточно или нет. Вообще никакой информации не вижу. Здесь посередине вот эти вот столбики, я очень сильно полагаю, что это все-таки вентиляция. Туалетов здесь достаточно много. Дальше идем из Seven Airlines. И там еще какая-то кафешка, называется Петрушка. И посмотрим на первый этаж. И вот такая вот интересная крыша. Там на третьем этаже регистрация, мы туда пойдем позже. На этом вот обзор предварительно закончился. Далее посмотрим регистрацию, чистую зону. Еще один маленький закуточек посмотрим. Возле подъема на третий этаж, там где отправление и регистрация, соответственно, здесь есть офисы авиакомпаний. Есть вот такая вот еще одна живая инсталляция. Это здесь на самом деле действительно деревца, или как их сказать, растения, как их лучше назвать, они действительно настоящие. Никакой подставы, все по-честному, все натуральное, натурпродукт. И находится эта зеленая инсталляция рядом с комнатой матери и ребенка. Здесь еще какой-то медицинский осмотр проводится, наверное, летного экипажа. Лифт. И вот так выглядит немного с другого ракурса общий вид терминала. Только что объявили регистрацию на наш рейс. Она почему-то не ровно за 2 или за 3 часа, а примерно за 2 часа 15 минут произошла. Не знаю, почему так. Время здесь какое-то неровное.
Может быть, и на сайте аэропорта написано, что время, там, например, за 2 часа, может быть даже за 3 часа. Может быть, ничего не написано, я, кстати, не знаю. Но почему-то вот такое неровное время я заметил не только на наш рейс, но еще и на вот предыдущие рейсы тоже. Поэтому сейчас за 2 с лишним часа регистрация объявлена. И идем на 3-й этаж, который я только что показывал. Туалет здесь вполне интересный, очень дизайнерский. Вода поступает вот куда-то туда. Так, где? Ага, вот. Она сюда поступает. Сделаем обзор чистой зоны слева направо. Здесь мягкие кресла. Не видел их, не помню, по крайней мере, в других аэропортах. Можно очень комфортно посидеть, их тут десятки. Разные магазинчики. Здесь, кстати, есть и международный сектор, но по известным причинам он не работает. Известный вам уже ресторан вот с человечками из общей зоны. Здесь фудкорт. Сейчас людей очень мало, потому что в ближайшее время вылетает только наш рейс на Екатеринбург. Здесь все это кругом заканчивается другими магазинчиками. Гейтов здесь вроде бы 16. Все оформлено очень красиво, дизайнерски. А нет, вот вроде 19, да. Получается, что 19. Здесь какие-то закусочные пункты, бутербродные. Еще какая-то кафешка, пивной бар. Здесь товары в дорогу. Какие-то торговые марки на иностранном языке, я таких не знаю, не разбираюсь. Крошка, картошка здесь тоже есть. Объявления вы слышите здесь, говорятся о гигиене и прочие штуки Роспотребнадзора. Duty, ну не free, а вот paid. Я не знаю, чем отличается от duty free. Через него осуществляется вход. Далее кресла с зарядками. Ну, они не везде есть, но есть. Вот здесь есть. Международный рейс, кстати, вот там находится. Но нам они не нужны. Много свободных кресел. Вот они здесь идут, стоят. Люди только на наш рейс в основном. Здесь тоже питание.
выходы. Там я вижу 15-й выход, вроде 19 было. Не знаю, как-то так получается. Здесь как раз работает магазинчик с разными сладостями. По 180, по 200 рублей. Вода 100 рублей стоит. Здесь еще какой-то пивной бар, наверное, ресторанчик. Бизнес-зал. Кому нужно, вам вот сюда. Добрый вечер. Доброй ночи. Дарья 29, приятного Спасибо. полета. Здравствуйте. Здравствуйте. Дарья 17 рядом. Наш самолет имеет 8 аварийных выходов. Аварийные выходы оборудованы газовыми трапами, расположенных в передней, средней и хвостовой частях самолета. This aircraft has 8 emergency exits. The emergency exits are evacuation slides located in the front, middle and rear parts of the aircraft. Выходы обозначены световым табло. The exits are marked with illuminated signs. Светящаяся дорожка указывает направление к выходам. Обратите внимание на ближайший к вам выход. Он может быть впереди или позади вас. The escape path light along the aisle will guide you to the exits. Please locate the nearest exit to you. It may be in the front or behind you. При падении давления в кабине кислородные маски выпадают из верхних панелей. In the event of cabin decompression, oxygen masks will drip down from the overhead panels. Для подачи кислорода резко потяните маску на себя. Снимите защитную маску, прижмите кислородную маску к носу и рту, закрепите, дышите нормально. Обеспечьте маской себя, прежде чем помогать другим. To activate the oxygen supply, pull the mask towards you. Take your protective mask off. Secure the oxygen mask over your nose, mouth. Breathe normally. Put on your mask first before helping others. Ваш ремень безопасности должен быть застегнут и затянут, когда включено табло «Застегнуть ремни». Your seatbelt must be fastened tight whenever the fasten seatbelt sign is on. Мы показываем, как ремень застегнуть, затянуть и расстегнуть. We're demonstrating how to fasten, tighten and unfasten the seatbelt. Рекомендуем оставлять ремень застегнутым, доступным для визуального контроля в течение всего полета. Recommend that you keep your seatbelt fastened visible during the entire flight. Наш полет будет проходить над водным пространством. На случай вынужденной посадки на воду на борту самолета имеются плавательные средства. Our road will pass over the water. For the event of addition, there are floating devices on board of the aircraft. Ваш спасательный жилет находится под сиденьем кресла или в нижней части центрального подлокотника. The device is located under the seat on the base of its center armrest. По команде экипажа достаньте жилет из упаковки и наденьте его через голову. When directed by the crew, take the latest out of the package and pull it over your head. Оберните тесьму вокруг талии, застегните и туго затяните. Adjust the strap around your waist, fasten and tighten. Надуйте жилет у выхода из самолета, дернув за красные ручки. Just before in the aircraft, pull down the text and inflate the light test. Регулируйте наполнение жилета клапанами. Regulate your impression with body tubes. Лампочка в воде включается автоматически. The light emulates water automatically. Не надувайте жилет в салоне самолета. Do not inflate the light test inside the cabin. Более подробно ознакомиться с аварийным спасательным оборудованием самолета вам поможет инструкция по безопасности, которая находится в кармане перед вами. You can get more detailed information in the safety instruction card located in the pocket in front of you. А сейчас мы просим вас застегнуть ремень безопасности, привести спинку кресла в вертикальное положение, убрать откидной столик и открыть шторку иллюминатора. На время взлета мы выключаем основное освещение. Благодарим за внимание.
Дамы и господа, в полете мы предложим вам питание, напитки, товары магазина SkyShop, туалетный комнат для пассажиров салона класса эконом, расположенных в хвостовой части самолета. Просим о течение всего полета воздержаться от перемещения по самому самолету и оставаться на своих местах, застегнутыми ремнями безопасности. Перед посещением туалетной комнаты сначала убедитесь, что не горит индикатор «Туалет занят». Это поможет исключить образование очереди. Благодарим за внимание. Дамы и господа, наш самолет готов к взлету. Просим вас убедиться, что все электронные устройства переведены в авиарежим и выключены. Ремень безопасности застегнут. Спинка кресла в вертикальном положении, а столик убран. Желаем вам приятного полета. Ladies and gentlemen, the aircraft is ready for takeoff. Please ensure that all electronic devices are turned to flight mode and switched off. Your seatbelt is fastened. Your seat is upright position. Your tray table is stowed. We wish you a pleasant flight.
самолет готов к посадке. Просим вас убедиться, что все электронные устройства переведены в авиарежим и выключены. Ремень безопасности застегнут. Спинка кресла в вертикальном положении, столик убран. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, we have traffic ready for landing. Please ensure the electronic device security flight mode is switched off. Your seatbelt is fastened. Your seat is upright position and straight table is stowed. Thank you. Дамы и господа, наш самолет произвел посадку в аэропорту Кольцово имени российского промышленника Акинфея Никитича Демидова в городе Екатеринбург. Погода в Екатеринбурге хорошая, температура плюс 2 градуса по Цельсию. Местное время 5 часов 58 минут. Просим вас оставаться на своих местах, застегнутыми ремнями безопасности до выключения светового табло. При выходе из самолета не забывайте свои личные вещи. Проверьте карманы кресел перед вами. Пассажиров салона класса бизнес мы пригласим к выходу в первую очередь. Надеемся, что сегодняшний полет вам понравился. Желаем вам хорошего дня. До новых встреч. Ladies and gentlemen, our aircraft has landed Кольцово Airport in Екатеринбурg. The weather in Екатеринбурg is good and the temperature is plus 2 degrees Celsius. Local time is 5:59 a.m. Please remain in your seat with your seatbelt fastened until the fasten table sign is off. When leaving the aircraft, ensure to go your belongings with you. Check the seat pockets in front of you. Our passengers seated in the business class cabin will be invited to exit the aircraft first. We believe you enjoyed the flight. Hope to see you again. Have a good day. Goodbye. Дамы и господа, обращаю ваше внимание, что ношение защитных масок является обязательным при нахождении на территории аэропорта. Просим вас при выходе из самолета не снимать средства индивидуальной защиты. Ladies and gentlemen, please note you are required to keep protective masks on when leaving the aircraft and keep wearing at the airport. Thank you. Position. Аэропорт проводит занять места для перевода дверей. Двери в дизайн. До свидания. До свидания. Спасибо за рейс. До свидания. Так, друзья, Аэрофлот меня снова порадовал. Температура плюс 2, еле-еле тепло. Сейчас еду в город. Все замечательно, отлично, 5 с плюсом. Все великолепно. Летайте самолетами Аэрофлота, хорошей погоды. Доброе утро.